Среди высоких дерев и средь лесов живет душа, чей сладен зов. Она чиста, как небеса, один лишь взгляд наполнит душу. Дана ей сила мироздания, что миры творит и рушит. Сквозь страхи, боли и страдания среди веков живут стихи. Поэты борются за знания, что в строках их отражены. И удается странным чудом им вновь узреть их мужный взор. То, что жива и бестелесна, пленит миров ее узор. Связав все знания воедино, едва-едва взмахнув рукой, ведет поэтов во всемирье, где сотворен твой мир и мой. О, как сильно я устала. Мысли приходят хаотично. Как амеба вдруг я стала. И живу я нелогично. И в отражении моем лишь зверя страшная ухмылка. Сердце будто не мое. Жить мне в нем страшная пытка. И рад бы отойти от дел. На века уснуть, забыться. Но не такой вижу свой век. Есть еще куда стремиться. Ну что ж, начинаем приходить к самому интересному. Добавим немного мрака в этот слишком уж светлый мир. Чтобы жизнь медом не казалась. Пиратская жизнь страшна и проста. Безмолвные волны терзают борта. Веселый наш Роджер в небе парит. Да только лишь память о нем говорит. И он был пиратом, и чего он достиг? Одна лишь промашка, и сгинул он вмиг. И мы все пираты не бездушные твари. Я помню, как смерти нам душу терзали. Нас изнутри убивала наживо. Все мы нашли, и душа наша сгнила. И смысл всей жизни — бесконечной тьмы свет. Что скажешь, веселый? Проклят наш век. Наполовину человек, наполовину я мертвец. Таким останусь я навек. Таким же и встречу свой конец. Что-то я как-то слишком ушел во мрак. Разбавлю чем-нибудь добрым. Следующий стих я посвятил своему названному брату по обещанию, которое я дал уж слишком давно. Куда пропал ты? Что случилось? Ведь мы были так дружны. Мы вместе пили и сражались, и по колено шли в крови. Летели дни, промчались годы, все изменяя, как всегда. Где ты теперь? Чей мир меняешь? О ком болит твоя душа? Но знаю, брат, что встретимся мы снова, и ты расскажешь обо всем. О битве с лютыми врагами, о ратном подвиге твоем. Ну так борись, живи и бейся. Я знаю, ты не обречен. Пророчит, брат, нам нашу встречу, набата колокольный звон. И я не пропал, мой брат названный, еще не сгинул на пути. Пускай вгрузился в воз немалый и встал, не в силах шаг пройти. Да, помню битвы, помню время, и помню, как бежали мы, легко вскочив на жизнь стремя. Летели
точно скакуны. Теперь одни, да в чистом поле, и за колосьев не видать. Тебя, мой брат, множусь в глаголе, на песнь в глаголе, смогли мне ветры передать? Я знаю, здесь ты, рядом все же, сильнее многих из людей. Так будь живым, чтоб дрожь по коже пылала заревом огней. Прошу принять ко вниманию, что все стихи созданы в стиле неосимволизма, который далеко не всем известен и который достаточно трудно понять, но все же спасибо за внимание, что решили услышать такого никчемного поэта, как я. Благодарствую вам. На данный момент я пытаюсь написать книгу, не знаю, получится или не получится. Она называется «Путешествие по галактикам», и эта ее часть идет как приложение. Называется «Планета великанов». Звезды сияют рассыпным бисером на черном шелковом покрывале. Пылинки взметнулись вверх. Я наблюдаю их мерный танец. Почему-то мне вспомнилось одно из моих давних путешествий. Когда-то, когда я попала в водоворот невероятных событий, в результате которых стала путешественницей по галактикам, мне довелось побывать на одной из планет, которая называется планета великанов. Эти существа выглядят так же, как и мы, люди. Единственное, что их отличает от нас, это их размер. Я настолько маленькая, что они попросту не замечали меня. Наверное, поэтому я рисковала быть раздавленной. Они бы, скорее всего, просто не заметили этого. Даже встреча с мышкой на их планете грозила мне опасностью. Так получилось, что я находила приют в виде укромного уголка в их доме. Я становилась невольным молчаливым соучастником их жизни. Они ели, пили, веселились и плакали. Все как мы. Вот только было на их планете что-то очень особенное. В абсолютно каждом доме был камин. В нем всегда горел костер, который согревал окружающий мир и приносил радость, счастье. И порой в нем появлялись какие-то существа. Они были очень маленькими, с меня размером. Я называю их огненные подарочки. В тот момент, когда они появлялись, костер так особенно потрескивал, а от них радостно летели искорки во все стороны. Иногда они двигали ручками или ножками, иногда их губы растягивались в сладкой улыбке. Наверное, им снились сладкие сны, в которых слышались отголоски великанской планеты. Они были так беззащитны. Но сами великаны замечали их далеко не сразу, только тогда, когда огненные подрастали чуток, когда крепли их ручки и ножки, когда их носики начинали морщиться, а сердечки биться. Помню, однажды, когда я наблюдала за огненным, оба великана вернулись домой. Один из них что-то уронил на пол. Вещь гулко перекатывалась с ребра на ребро. Великан потянулся за этой вещью. Поворот головы, и он замер. Наконец-то он заметил огненного в пылающем камине. Округлившимися глазами он смотрел в костер. Заикающимся голосом он позвал свою великаншу. Оба они выглядели изумленными от сознания, что в их доме появился кто-то третий. Великан что-то начал говорить своей великанше. Он все говорил и говорил, ожесточенно махал руками. Его голос дрожал от напряжения, чуть ли не пена у рта. А в ответ она только тихо что-то отвечала, судорожно вздыхая. Странно. Но они не были счастливы. Все время говорили что-то про дрова, еду, место в доме, кульдоны, местная монета. Прошло несколько дней. Эти дни были полны какого-то молчаливого напряжения. В дом зашла еще одна великанша. Пол лица ее было закрыто маской. Она была в переднике, сплошь и везде прожженном, а глаза ее были холодными и сердитыми. Ее присутствие вызывало какое-то странное ощущение, от которого волосы вставали дыбом. Оно было зловещим, тревожным, несущим беду. Они недолго о чем-то говорили, а затем она развернулась и направилась к камину. К нему, к огненному. 1, 2, 3. Звук тяжелых шагов звучал, как во сне. Огненный в камине разверничался, весь вспыхнул и рассыпался 1000 искорок.
Она подошла к камину и резко открыла дверцу и залезла туда огромными щипцами. От внезапного порыва ветра огонь в камине почти погас, но еще теплился. Огненный зашевелился от резкого холода. Ему было неуютно, страшно. Но куда ему было бежать от нее? Я стояла в немом оцепенении, ожидая того, что же будет дальше. Послышался хруст, как будто что-то ломалось. Пожар искр обдал меня с ног до головы. Это была часть ноги. Я явственно видела колено, икру, лодыжку, даже пальчики ног. Затем ей удалось изъять все тело. Неистовый вопль раздался в доме великанов. Неистовый, леденящий душу вопль. Он захлебывался собственным криком и кровью, своим первым и последним криком. Взрослые же поздравляли друг друга с удачным завершением операции и улыбались. Несмотря на то, что у них были такие огромные уши, они попросту не слышали его крика. Несмотря на то, что у них были такие огромные глаза, они не видели его боли и страданий. Но я, да, слышала, как огненный все кричал, не переставая, чувствовала, как затухает его огонь. Затем великанша подобрала оторванную ногу с пола, взяла его плоть и с великаном начали его есть. Они отрезали кусочками со словами «Я тебя люблю», положила ему кусочек на тарелку. От их лживых слов все моего естество содрогнулось. Мое сердце разрывалось на части, обливаясь кровью. Я была не в силах что-либо сделать. Поэтому я развернулась и бежала. Бежала, что было мочи. Бежала так сильно, как только могла. В моих висках пульсировала кровь, а в голове раздавались те слова. Я бежала, но не могла убежать от того душераздирающего крика. А они могли. Вот так просто. Казалось бы, в гигантах должно быть и гигантское сердце. Миновав дороги, дома и фонарные столбы, обессиленная упала на мокрую траву. Не знаю, сколько я так лежала. Воздух начал наполняться красивыми звуками, которые сливались воедино, становились невыразимо прекрасными. Над рекой вздымались и летели в воздухе множество прозрачных пузырьков. Они летали и светились, создавая причудливую игру света и тени. Долина наполнялась хором стройных голосов, пение которых уносилось далеко-далеко, ввысь галактик и вселенных. Подаль я увидела ангела, который шел, расправив белоснежные крылья, могущественные крылья. Он держал маленького человечка за руку. И хотя он смотрел на него сверху вниз, чувствовал, что он разговаривает с ним, как с равным себе. Словно сквозь сон до меня доносились обрывки их слов. «Мама, папа, неужели никогда не увижу, не встретимся?» Ангел лишь с грустью качал головой. «Ангел, куда мы идем?» — спросил малыш. Наконец отчетливо услышала я эти слова. «В царствие небес, малыш-великан», — ответил тот. Ужас и глубокая печаль охватывает меня до сих пор. И хотя те великаны были огромны, и их планета несоизмеримо больше нашей, сердца оказались такими маленькими. Их огромные уши закрытыми, их глаза слепыми. Их жестокость, граничащая с безумием, не знала границ. Они принесли огненного в жертву своих похотей, своей удобной жизни на алтарь своей любви. Просто потому, что он был неудобен, и называли это любовью. Звезды-бисеринки как будто в недоумении скрылись в темных облаках, а последние пылинки закончили свой танец, медленно осели на стол. Ну вот, это было... Не буду комментировать на самом деле. Вот. Еще время от времени я пишу стихи, но... И удивительно то, что когда я, опять же, просматривала свои материалы, то увидела, что у меня есть 4, на мой взгляд, неплохих стихотворения. Вот. И, как ни странно, они были написаны абсолютно в разное время при разных обстоятельствах. И вплоть до того, что перерывами несколько лет, но я увидела между ними связующую нить. Возможно, это только мой взгляд. Может быть, вы ее почувствуете так же, как я. Узник. Бывший узник, но теперь прощен. Когда-то совершил он тяжкий грех, но теперь освобожден. Его душа была в оковах, цепях. Не был сам себе он господин, искал, не зная рай, Эдем в мучениях. Но грехом порабощен, не ведал сам он, что творит. Он был в темницу заключен.
Так он жил и так грешил, с толпой злобных лиц сливаясь, шагал с размахом по дороге в никуда. Но вот однажды пал он ниц, и, обливаясь градом слез безбожных, он говорил: «Вот я, пошли меня». Он не поэт, и не дано ему ловко складывать слова, но Бог услышал, и та самая молитва была ему на небе зачтена. Святой, не грешник боли, сам Агнец был заклан за него. Теперь же он на воле, все древнее прошло. Итак, продолжаем эти стихи. Возможно, увидите какую-то связь между ними. Второе стихотворение называется «Выходец из рая». Оно, наверное, о каждом из нас. В общем, не буду больше говорить ничего. История, вехи свершая, вершит свой беспристрастный бег. И люди сие, прекрасно понимая, чудят, удивляя абсолютно всех. Где начало, лишь предполагаем, когда конец, сами точно мы не знаем. Таков ход жизни, так проходит век. О, люди, непоколебимо верю, что во всех прекрасное что-то да есть. В нас все — любовь, надежда, вера. Я знаю, в нас все это есть. Создание, небо, облачение, сны. Не потеряйте рая вы, бродя по лабиринтам в тех, где все мы рождены. Так, давайте же, ни минуты не теряя, не будем больше злиться друг на друга, зная, что брат твой беспомощно протягивает руку, звал, а ты его муку продолжая, остался слеп, нем, глух. Но ты же выходец из рая, твоя душа еще помнит и скорбит. Помоги тому, кто твое имя призывая, о помощи к тебя вопросит. Не будь бездушным, меня ты не обманешь. Я знаю, есть у тебя душа, ведь сейчас ее сиянием я озарена. Ведь ты же выходец из рая, ведь ты вдохновение Божьей красоты. Об этом никогда не забывая, всегда слышишь, помни ты. Это стихотворение было написано недавно, но оно немного, как сказать, я не считаю его законченным, оно еще немного сыровато, но тем не менее я решила его включить сегодня. Великий лев, великую гриву тряхнув, звездной россыпью небеса наполнит. Мягкой лапой проведет, непокорные ветра пробудит, а когда он зарычит, то вся земля в почтении молчит. По дороге из пыли и звезд тропка, туда, где осколки звонко замирают в мерцании звезд, рви на части колка, ведь я — это осколки. Страха нет, глаза, и слов нет, океаны. Вселенная особенно молчит, а он не торопит. Великий лев лишь смотрит на меня. Видели бы вы эти глаза, любовь, прощение, принятие. Моя душа ему навеки отдана. Больше нет осколков, нежно гривою тряхнет, отчуждение уколов раны залечил, всплакнув. Иди, лети, лечи. Иди, лети, лечи, не бойся ничего. Твоей души теперь надрыв в прошлом. Все в прошлом. Теперь все новое. Все прощено. И последнее стихотворение, коротенькое, называется «Душа может летать». Душа может летать, душа может летать. И души полета прервать все равно, что птице крыло оторвать. Нельзя птицу в клетку сажать. Нельзя птицу в клетку сажать, ненавистно кого-то свободы лишать. Если ты свободен сам, не сажай за решетку другого. Если ты свободен сам, не сажай за решетку другого. Кто ты, сердце биения, душу лишать? Все, спасибо за внимание всем. Видишь вдалеке там силуэт, быть может, путник может летать. Поле луны, птица свят, в
больше не начнешь делать. Небо звездное над головой, сгорается в ночи. Я ищу голос твой, слово свое ты прошепчи. Небо звездное над головой, сгорается в ночи. Я ищу голос твой, слово свое ты прошепчи. Богу просто говорим привет. Первый вид такой встречен этот. Ведь не героем Бога не воспят, но тот, кто знает жизнь цвет. Небо звездное над головой, разгорается в ночи. Я ищу голос твой, слово свое ты прошепчи. Небо звездное над головой, разгорается в ночи. Я ищу голос твой, слово свое ты прошепчи. Я ищу голос твой, слово свое ты прошепчи. Сердце свое меня открой, Господь. Расскажи, сколько боли, сколько смеха там. Нет, и сколько судеб, сколько планов там. Не явила. Разгорается в ночи, я ищу голос твой, слово свое ты прошепчи. Небо звездное над головой, разгорается в ночи. Буду я жить такие, сердце свое, мое ложи. Силу ответь, может он поэт. Поле где луны ответится свет, тишине ночной. Нашел ответ, нашел ответ, нашел ответ, нашел ответ, нашел ответ. Простите, что-то, мне кажется, там что-то под это зарядилась гитарка. Эй, я хочу себя, ищу себя. Эй, я ищу себя, ищу себя. Эй, где я ищу себя, ищу себя. Эй, где я ищу себя, ищу себя. Где ты, мальчишка, где твоя мечта? Ты обещал мне, рванем мы до конца. Там горизонт, там счастье, океан. Давай живи, если даже туда. И мой мир расцветет, и мой мир расцветет, и мой мир расцветет. И мой мир, и мой мир расцветет, и мой мир расцветет, и мой мир расцветет. Мы сойдем. Помнишь, ты веришь в чудеса, от чужой беды еще слеза. Ты не пройдешь мимо никогда, чудеса творит твоя рука.
расцветет, и мой мир расцветет, и мой мир расцветет, и мой мир, и мой мир расцветет, и мой мир расцветет, и мой мир расцветет, небо на землю сойдет. Эй, да боже ж, я сойду себе, нашел себя. Эй, да боже ж, я сойду, нашел себя. Эй, да боже ж, я сойду себя, нашел себя. Эй, да боже ж, я сойду себе, нашел себя. Тебя создал, жизнь кто научил, свое сердце тебе дал, свою любовь не поделил, смотри, все порешил, ты тебя не угомлен, но тебя не сокрушил, на свободе ты не укротил. Спасибо. Как медленно бежит вода в сиянии своих потоков. В ушах не умирает, да, не знаю ни часов, ни сроков. Я камнем запускаю крик по темной синеве залива и умолкаю. Порт старик то дерзок, то глядит пугливо на мост, на Абрамыс, а я предельностью его влекома. И серенькая грусть моя повсюду пеленой. Я дома. Я бросалась в пропасть трубки, разговоры — липкий омут, мне спасительная шлюпка, тишина невинных комнат, рыбий глаз в стекле надутом, откровенней взгляда карих, 3 звонка одним маршрутом, пропускай их, пропускай их. Я ответчица в белом платьице. Сердце лечится, разум кается, а внизу лица тонкой книжицей руки молятся, губы движутся, небо черное, небо дальнее, недовольное этой спальней, этой комнатой, где, наверное, грубо скомкано, сокровенное. Спасибо. Добрый вечер, я из группы Лосина маршала Потемкина. Да, наверное, кто-то знает нашу группу. Мы Я знаю. часто выступаем, да. Сегодня только пару исполню вещей, которые мы обычно не играем. Одну из них впервые на публику, другую играл всего один раз. Это более такие экспериментальные вещи, наверное. b квадрат минус 4ac. Богачи уплетают плюшки. А я, хотя подоплеки не знаю,
рокот, шлепанцы, фамильярничают шаромыжники, охотно верю. Эрцгерцог Эдинбургский вместе с круассанами любит съесть конфеточку. Охотно верю, охотный ряд, на балу Розенбаума подавали пунш. Вчера я видел 2 эциопов на улице и одну эциопскую овчарку. Два рояля и горница, голубица, гармония, гаубица. Рояль кустах, большой человек, он не может первым классом не лететь. 2 рояля и горница, и гаубица, и вся королевская рать. Безутешно, без толку, неусыпно, горестно. Это, собственно, книжка с работ над ошибками, напечатал, наверное, наш лучший русский издатель Олег Дроздов. Тут она содержит перерассказы о жизни ваших ровесников, современной молодежи.
с какими-то вещами, там, разные выигрывал конкурсы. И надеюсь, что она найдет какой-то отклик, и, естественно, есть она и в магазинах, все равно BBC есть на сайте Уламор, научной библиотеки цифровой, по-моему. Будет бесплатно почитать. Этот фрагмент называется «Рыбалка». White and White, translucent black capes. За месяц до того, как Голобородько исчез, это было самое яркое происшествие незадолго до его исчезновения, мы пошли на рыбалку. Ну, как на рыбалку? Это была рыбалка в понимании Голобородьки. Я до этого на рыбалке не был ни разу. Ну, мы встретились на остановке, я, Голобородько, и это было для меня неприятной неожиданностью, еще один Голобородькин пациент, которого я знал в лицо, встречал иногда в коридоре, но не знал по имени. Это был немец, оказалось, его звали Антон, он был младше меня, ниже, какой-то очень скрытный, у него были удочки, ведро, словом, все снаряжение. Стульчики раскладные, мы доехали на автобусе до моста, поездка проходила молча, настолько уныло, что Голобородько, желая нас развеселить, стал рисовать пальцами на окне животных, нарисовал собачку, кошечку, коровку, козлика, курочку, гусика, ослика и лошадку. Они получились очень маленькие и непонятные, но Дмитрий Викторович их различал. Голобородько какими-то непонятными тропами провел нас к тихому месту у речки, совсем почти дикому. Мы расселись, Дмитрий Викторович и Антон стали приготовлять снасти, я молчал. Потом они стали рыбачить, я молчал. Голобородько говорил театральным шепотом, опять выделывался, развлекал нас. Немец отвечал неохотно, он никогда не говорил «нет», он всегда говорил «нека». Это почти сразу начало меня раздражать, но я молчал. Вскоре метрах 20 уселся еще какой-то парень, стал рыбачить, Голобородьке неожиданно везло, он выловил в этой луже несколько рыб, отдал ему больших, а себе взял маленькие, объяснил, что они нужны в качестве наживки на большую, но большую так и не поймали. Так и ушли почти без улова, что поймал Голобородько все немцу, отдал прямо с ведром. Немец сказал «спасибо», одет он был бедненько, торопился уехать. Потом Голобородько пиво пил на остановке. И, вопреки моим возражениям, пересказывал историю немцевой болезни. Тот выдумал, будто у него проблемы с ассимиляцией. Он, мол, не знает, кем ему себя чувствовать, россиянином или гордым северным жителем. Ему ни то, ни это не казалось родным. Он был весьма зациклен на старорусском прозвище немцев «самоеды». И, по словам Голобородьки, действительно поедал себя с потрохами, фиксируясь на незначительных проблемах. Пытаясь отбить у Антона охоту рассуждать подобным образом, Голобородько на одном из сеансов нацепил какой-то таинственный амулет, купленный в эзотерическом магазине несколько лет назад, когда Голобородько еще не был знаком с Алиной Юрьевной, куда ходил подбивать клини к продавщице, у которой была эклектика вместо картины мира. Стал жечь пихтовые ароматические палочки, довольно пищать, что они членораздельные, но ничего не добился. Разве что опять этот нервный врач из соседнего кабинета пришел ругаться. А немцу что? Ему хоть кол на голове тиши, не знает, вот кто он, определяться надо срочно и совершенно однозначно. Какая разница, кто вы, если вы все равно умрете, будьте человеком, сказал тогда Голобородько немцу. Я не умру, я, может быть, еще не умру, неожиданно воспротивился немец. И после этого объяснения я понял, зачем нужна была эта рыбалка, почему Голобородько отдавал большую рыбу, у себя оставлял маленькую. Да, так надо жить, подумал я тогда. Нелепая цель жить продуктивно, ловить большую рыбу, Дэвид. Ты попробуй маленькую рыбку сначала поймай. Спасибо. Эту книжку я хотел подарить Арнольду, потому что я выяснил, что нет у тебя еще моей книжки. Нету. Спасибо большое. Спасибо. От самого автора это круто. Спасибо большое за вечер. Браво. Вы слушатели. Это очень важно, иметь слушателей, которые могут выслушать внимательно и оценить. Это очень классно. Спасибо вам, что пришли. Всем большое спасибо за вечер. И мы не расходимся.